Если ты используешь энзимную пудру только для лица, ты выбрасываешь деньги на ветер. Попробуй использовать ее на все 100. Я наношу ее не только на лицо, но и на тело, плечи, подмышки, даже добавляю в шампунь для очищения кожи головы. Она мягко очищает, регулирует себум и помогает волоскам расти быстрее. Это не замена пилингу, а просто классная альтернатива, когда хочется чего-то новенького или под рукой нет других средств. Ферменты мягко удаляют все ороговевшие клеточки, поэтому кожа головы будет чистой вместо 2 дней 4. Пробуйте и пишите в комментариях, как вам.